Я понимал, что там турки, наверное, не будут довольны, потому что когда я выходил даже на ринг, Они урчат, они гудели, так да? там засвистали. Вот я часто в гости приезжал, никогда меня так не засвистывали. Ну, очень такое негостеприимство, конечно, с их стороны было. Но меня это только зарядило. А свистали прям, фу, прям я Но выкладывал у тебя видео. позиция не благодаря, а вопреки всегда. Да. Я думаю, ладно, на ринг все покажет. Вот, и я порадовался, там, запрыгнул на ринг, там, и то я себя сдерживал. Вот, там, ребята обнял, и иду к нему в угол пожать ему руку, это, как бы, ну, этикет всегда боксерский, я всегда там, мы в ринге враги, до ринга враги, после боя мы братья, неважно, проиграл, выиграл.